тебе скидку, ты что, не в адеквате? Однажды я уехала тусить в Турцию, потеряла сумку, паспорт, да и не высыпая завтрак, я в all inclusive. Ты найдешь меня там, где играет музыка. Я отключаю телефон, и я потрачу миллион. Мой новый эталон — это Луи Виттон. Деньги с ресторан — это мой новый закон. Мы ссорим баблом, мы ссорим баблом, мы ссорим баблом.